предыдущем уроке я вам показала, как создать из полимерной глины имитацию вышивки. В этом уроке я сделаю колье, используя эту вышивку. Вырезаю рисунок подходящим катером. Я выбрала катер Щит фирмы Fima. Убираем все излишки. Отправляем запекаться прямо на стекле. Когда изделие остынет, аккуратно снимаем его со стекла. Вот такую красоту мы имеем на данном этапе. Боковинки надо обязательно отшлифовать, чтобы все было красиво и аккуратно. Раскатываю светло-красный цвет полимерной глины на максимальной толщине пастомашины. Плотно прижимаю его к стеклу. Беру кусок крупной канвы, важно, чтобы он был чистым и отглаженным. Прикладываю его к глине. Аккуратно приминаю пальцами, а затем прокатываю роликом. Снимаю канву, и получается красивая рельефная текстура. Беру самый большой размер катера Щит и вырезаю. Точно посередине укладываю элемент с вышивкой, смазав его гелем. Аккуратненько прижимаю, чтобы все плотно легло. Запекаю в духовке минут 20. После запекания у изделия нужно отшлифовать боковые и задние поверхности. Я использую шлифовальные листы номера 280, 400, 800, 1200. Также можно использовать набор листов от Fima. Чтобы собрать красивые украшения, я решила слепить бусины из имеющихся цветов. Я заранее приготовила шарики одинакового размера. В шарике делаем отверстие тонкой иглой. Постепенно это отверстие расширяем более толстыми иглами или спицами. Самая толстая спица диаметром 2 мм. На ней мы и будем делать дальнейшие манипуляции с бусиной. Берем самое тонкое лезвие и делаем засечки на бусинке. Делаем их под углом наискосок. Сначала в одну сторону, потом в другую. Аналогично поступаем со всеми бусинками. Запекаем бусины прямо на спице. Следующий этап – тонировка. Для нее понадобится белая и черная акриловая краска. Бусины светлого оттенка – светло-красный, голубой, светло-серый. Я тонирую черной краской. Бусины темного цвета – белой. После тонировки оставляем на час подсохнуть. Затем аккуратно убираем лишнюю краску влажной тряпочкой. Вот такие бусины должны получиться.
Покрываю бусины матовым лаком, а потом оставляю подсохнуть на полчаса. Шуруповертом сверлю отверстие в кулоне. Я решила сделать не сквозное отверстие, а два неглубоких отверстия с обеих сторон. Теперь нам потребуется обычная леска, которую я купила в рыболовном отделе. Толщина ее 1 мм. Отрезаю два отрезка по 22 см длиной. Приклеиваю на суперклей с обеих сторон просверленные отверстия. После того, как клей хорошо схватится, покрываю изделие матовым лаком. Для сборки украшений нам понадобится плоскогубцы, бисер 11 размера белого полуматового цвета и наши самодельные бусины. Набираем на леску 10 бисерин, потом бусину, потом опять 10 бисерин и бусину другого цвета и так далее. Порядок чередования бусин идет по трем признакам. Первый – цвет – серый, голубой, красный. Второе – оттенок – светлый или темный. Третье – тонировка – белая и черная. Устанавливаем замочек. У меня это винтовой. Надеваем на леску кримп, затем одну половинку замка и делаем петлю. Продеваем леску опять через кримп и в крайнюю бусину. Отверстие бусины достаточно широкое, поэтому удобно прятать в нее конец лески. Аккуратно плоскогубцами подтягиваем леску, чтобы все было плотненько. Затем прижимаем кримп и обрезаем ненужную часть лески. Так делаем и с другой стороны. Петлю я делаю достаточно свободной, чтобы было удобно застегивать замок. Сборка завершена. Мое украшение готово. Оставляйте свои комментарии под этим видео и присылайте фото своих украшений по моему мастер-классу. Всем пока и до новых встреч!